Итак, ребят, будем сегодня устранять скрип руля Renault Logan 1, первая фаза. Прям выбешивает. Сейчас найдем. Вот так вот он трет там где-то. Когда быстро нет. И надо есть. Вот медленно. О, именно в левую сторону, в правую, и в правую чуть-чуть было. Ага. Даже не чуть-чуть, а нормально. Начнем разбирать сейчас. Итак, звездочкой на Т-20, короче, снял кожух сверху, снизу. Тут я уже забрызгивал, короче. Сейчас разблокирую. Вот с этой стороны и с этой, и с той, короче, ну, не разбирая руль, забрызгивал, это не помогло. Вот это прям выбешивает вот эти скрипы. Короче, надо будет сейчас снимать руль. Сейчас я скажу, какие там тэшки. Фу, тэшки, звездочки. Итак, ребят, вот они, два болтика. Они тоже там остаются, они не выпадают. Т-27, короче, звездочка. Вот, отстегнул шлейф. Он был туда приэтован, короче. Так. Теперь, ну, чтобы снять шлейф, вот эта штука была защелкнута туда. Ее выщелкиваем. Ну, я пальцами получилось, без отвертки даже. И потом она достается, короче. Так, теперь руль тут, по идее, мы не перепутаем никак. Так. Его сейчас откручиваем. Итак, руль, вот этот болт Т-50. Тут смотрите, видите? Вот это вот красное пятно. Это был фиксатор резьбовых соединений. То есть перед тем, как потом закручивать его, ну, хорошенько будем закручивать. Откручивал, кстати, вот трубку одевал, удлинитель, короче, чтобы рычаг был поболя. Вот, перед тем, как закручивать, тоже капаем фиксатор резьбовых соединений, хорошенько затягиваем. Так, теперь аккуратно, потому что руль может резко пойти и оторвать, короче, вот эту шлейф этот. Тут максимально аккуратно сейчас. Итак, ребят, чтобы вот эту штуку снять под рулевую колонку, вот этот болт я откручивал. Вот, и он освободил, короче, рулевую эту колонку. Фу, блин, гитару эту, короче. Вот ее сняли, вот эту штуку не вращаем, чтобы оно было так, как и было, короче. Вот, чтобы оно там потом впоследствии не порвалось. У меня какие подозрения? Вот это вот надо снять, смазать. Но я попробую сейчас, пока, может быть, дело не в этом. А попробую сейчас руль накинуть и просто вот так вот покрутить, короче. Если здесь будет скрипеть, ну сюда по-любому я потом смазки пшикну, но сейчас пока не буду, сейчас будем проверять. Руль накину и буду крутить. Там, короче, еще говорят, вот эта вот рулевая, вот эта ось, втулка, она там, да, сантиметров 30. Тут подшипник и там подшипник. Бывает, там пшикают сзади и все, пропадает, короче. Но у меня такое ощущение, что именно пластик. Вон там вот, короче, пластик, а не подшипник. Ну, могу ошибаться. А бывает, вот сюда просто подлазят. Вон она там. Рукой можно нащупать. То же самое, что и здесь. Вот, идет труба, потом это ось, а потом вот на трубу это все дело заходит, короче. Вот там, кстати, я потом засниму, уже какая-то втулка там выпала. Итак, ребят, я ошибался. Это не там. Это все-таки в том подшипнике. Скорее всего, в верхнем. Но сейчас пока, наверное, пшикнем вот такой смазочкой. Это литиевая. Чуть-чуть просто проверить. Так, а там у нас... Ну, немного пшикнем. Оденем руль. Там он только в одном положении одевается.
ничего не изменилось. Скорее всего, либо густой консистентной смазкой туда залепить. Да, наверное, скорее всего, это снизу, короче. Сейчас туда полезем. Так, ребят, ну поехали смотреть, что тут у нас. Карданчик. А вот она пластмасска. Вот это вот съехала. Это, видимо, что-то закрывало. Или это подшипник уже рассыпался, непонятно, короче. Так, сейчас я загляну туда вовнутрь, что там. А сейчас туда, наверное, вшикну. И будем пробовать. Короче, ребят, все верно. Подшипника там нету уже. То есть его надо покупать и менять. А я думаю, что она болтается, блин. Вон, смотрим. Жесть. А я думаю, что так руль туго крутится, блин. Вот такие вот чудеса. Будем менять, значит. Так, ну а на этом сегодня все. Вот капнул капельку фиксатора. Закручиваю, собираю. Ну, следующий видосик, судя по всему, про замену подшипника. Все, пока.